Добрый вечер, уважаемые телезрители. Я очень рад и готов приветствовать снова в нашей уважаемой драгоценной студии. A little remark. Whoever you are, who put up the negative and likes to me on my Facebook, remember please and do remember please, we all are under God. No less, no more. Значит, сейчас мы э, закончим с вами рассматривать маленькую группу тех глаголов, которые у нас имеют различное семантическое значение. По синонимическому ряду они в принципе более-менее с переменным успехом взаимозаменяемы, но в определенных, в определенных отчет, отчетливых конкретных ситуациях их нельзя назвать равнозаменяемыми, потому что они могут относиться к тем или иным сферам жизни, областям там, производства, науки, там, жизненных ситуаций и так далее. Вот, допустим, где у меня есть волнистая черточка, у нас написано hit, beat, slap и pound. В классическом английском языке, чтобы это не выглядело американизмом и сленгом, мы можем его переписать не бит, как вы уже успели запомнить, потому что бит у нас в классическом английском языке может обозначать ломтик, кусочек, небольшая часть чего-то, а бит. значит здесь возможны два варианта, но мы сейчас уже рассмотрим с вами классический вот именно так как здесь сейчас написано но возможен и тот вариант, который вы видели перед этим. значит что касается хит? все на самом деле очень просто, ясно, четко и понятно. это кратковременный единовременный удар. помимо этого допустим это слово входит в целый разнородный разнообразный чрезвычайно широкий спектр э, идиоматических выражений. Допустим, это те выражения, я вам напомню, которые нельзя вот так брать и буквально переводить э, дословно. Okay. Допустим, hit the ground, где-то высадиться, где-то совершить посадку, вылезть там, из автобуса, троллейбуса и, и так далее. Выпасть куда-то там, на траву, там, на дорогу и так далее. О чем-то, о ком-то. Допустим, hit the road, пуститься в дорогу. Hit off внезапно найти какое-то, допустим, решение. Ну, во всяком случае, я на этом заморачиваться и зацикливаться не буду, потому что их несколько десятков таких идиоматических выражений с э, самим глаголом hit. Ну, во всяком случае, все, что вам нужно знать, это краткий, резкий, единовременный удар и именно один. Что касается бит, то он обозначает этот глагол несколько или множественные удары, в отличие от hit. Множественные удары является глаголом неправильным. Что касается slap, что мы кого-то щелкаем, похлопываем ладошкой, слэп. У музыкантов есть такое выражение слэп. Значит, мы как бы похлопываем, похлопываем пальчиком или иногда ладошкой по струнам, чтобы было нормальное какое-то звукоизвлечение, отличное от того, которое мы делаем при помощи, скажем, медиатора. Что касается паунд, то это очень грубый, очень мощный и очень резкий и очень сильный удар. He pounded her. Он очень сильно, резко, отвесно, опрометчивым образом ударил там ее, скажем. Дальше у нас есть вот эта готовая линеечка, где написано hold, keep, preserve и retain. Что касается что касается hold то обратите внимание, <coughs> оно чаще всего используется в той ипостасе, когда мы хотим подчеркнуть, что что-то нужно хранить или держать в каком-то определенном положении, состоянии. Допустим, песня моей любимой, одной из моих любимых групп Юрия Хип называется Hold your head up. Значит, держи высоко голову зордо поднятой головой. Hold, please, your back upright. Держите спинку ровно, поддерживайте спинку ровно. То есть что-то держать в каком-то определенном положении физиологическом, физиономическом и так далее. Что же касается еще одного употребления hold, то оно может в данный синомический ряд оно может не уходить, но в всяком случае оно переводится как проводиться. The Congress was being held. Конгресс проводился. The Congress was being held at five on Sunday. At five on Sunday. Кстати, я еще напомню нашим самым маленьким телезрителям, что если у нас встречается обстоятельства более точное времени, точно так же и место, то мы сначала ставим более точное, а потом более грубое. То есть мы сначала сказали в 5, а потом там в субботу более грубое или воскресенье. Что же касается <связывая>, Лагула Кип, который сам по -э своему происхождение является глаголом неправильным. Кэпт, кэпт, две одинаковые формы, вторая, третья колонка. Значит, это уже не держать в каком-то определенном положении, а держать в каком-то определенном месте. Keep, please, your ticket in the pocket. Держи свой, допустим, билет в кармане. Где-то что-то в каком-то определенном месте. Помимо этого, у keep есть еще в качестве фразеологии фразовых глаголов очень много частичек, ну, собственно говоря, равно как и во всех других глаголах. Очень много частичек и наличий, которые видоизменяют его значение. Допустим, keep to. Keep to doing it. Вот так и продолжаю вот это делать. Keep to doing it. Keep it driving not so fast. Придерживаясь того, чтобы не ехать так быстро. То есть, храни вот это движение, скорость, направление и так далее. Кипон, ну, самое-самое традиционное, самое-самое стандартное, которое, ну, вообще все 100% знают. Даже бабушка старенькая сидит перед телевизором, и то она это хорошо знает. Кипон, значит, это упорно что-то делать, продолжать. Keep on riding. Давай, давай, езжай, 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 дальше. Что касается preserve и retain, то они существенно могут отличаться от глаголов hold и keep, потому что hold и keep, ну, где-то в 50, грубо говоря, аналитически вычисляют эту ситуацию, в 50% они где-то заменяемы. Что же касается preserve, то оно по большей части относится к тому или к той ситуации, когда мы хотим выразить что что-то или кого-то, в основном что-то невоодушевленное, нужно хранить в каком-то неизменном состоянии, в каком-то прежнем состоянии. Ну, допустим, самые простенькие примеры, чтобы вы поняли. To preserve fruit или vegetables always fresh. Чтобы фрукты или овощи оставались все время свежими. То есть они сохранялись в неизменном виде. Не подгнившими, не загнившими, там, не скомками, не скомканными, не, не сломанными. В основном это касается их состояния. To preserve food, to preserve Fruit, vegetables и так далее. Что касается retain это правильный логов, то мы здесь можем выделить такой спектр его применения, который относится к тому, что уже состояние, которое было до этого у данного предмета, объекта, там, человека там, и, и так далее, оно уже каким-то образом видоизменяться не будет, то есть оно будет сохраняться. Ну, вот, допустим, духовка может хранить тепло хорошо. The oven, не забывайте, что перед э, словами, которые начинаются с гласной буквы, мы определенный артикль зачитаем. читаем. The, the oven can retain the worms well. Духовка умеет хорошо сохранять тепло. After the very hot summer, the sea can retain The worms, long. После такой душной продолжительной жары море может хранить тепло очень долго. То есть сохранять, поддерживать это как-то. Мы теперь с вами рассмотрим такие глаголы, как показывать, представлять. Ну, в основном, те, которыми пользуются люди, и которые чаще всего мелькают в речи, в политике, в литературе, в живописи, там, искусстве, там, неважно. Ну, считаю, что <связь> во всех э, областях и отраслях жизни. Что касается шоу, <связь> который является по своей сути неправильным глаголом, и во второй колонке, то есть форма прошедшего времени, имеет окончание иди, то он имеет наиболее широкий и наиболее массовый спектр своего употребления или применения. То есть можно показать, ну, грубо говоря, и палец, ну только, конечно, если вы культурно-воспитанный человек, то не средней руки. Можно показать программу, можно, можно показать выставку, можно показать книжку, можно показать ручку, можно показать какую-то картину, там, которую я когда-то там купил. Значит, спектр у него чрезвычайно широкий. Еще я хочу сделать одну маленькую ремарочку, что у нас встречаются в английском языке неправильные логолы, которые во второй колонке, то есть форма прошедшего времени, имеют окончание "-иди". Ну, допустим, это "-соу", "-моу", "-соу", со, мо, "-соу", со, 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 В общем, "-сеять", "-косить", "-шить" рубить, то во второй колоночке они имеют окончание «иди», то есть форма прошедшего времени. И назвать его правильным глаголом никак нельзя, потому что в некоторых учебниках нашей доблестной издательницы Оксаны Карпюк там даже встречаются такие казусы, что в табличке написано для ученика «таблица неправильных глаголов» «irregular verbs» и там четко, черным по белому громогласно написано can, Куд. Ну, вы сами понимаете, что can и could сам по себе является глаголом неполноценным, который выражает отношение говорящего к данному действию. То есть он дает совет, рекомендацию или сомнение какое-то высказывает, или обращает другого человека, который его слушает на огромную там какую-то большую степень злошествования и так далее. Ну, в общем, эту тему мы проводили, вы можете послушать дополнительно. Этот глагол в табличке писать нельзя. Точно так же, как некоторые другие, которые мы сейчас рассматривать не будем. Что касается demonstrate, то он преимущественно употребляется тоже правильный глагол, имеет не тоже, простите, а правильный глагол, который имеет суффикс иди. Он по большей части употребляется для выражения каких-то чувств, эмоций, чтобы передать свое психоэмоциональное состояние. She demonstrated a very great love to him. Она продемонстрировала, то есть показала, проявила, показала, проявила выдала, так сказать, на гора, свою там великую и большую любовь к нему. Точно так же можно демонстрейт употребить каким-то более сухим, более тривиальным каким-то процессом там, или вещам. To demonstrate an exposition. To demonstrate an exhibition. Представить, продемонстрировать там. Или, допустим, goods, товары. Или clothes, одежду. И так далее что касается слова display, дисплей правильный лагол суффикс сиди то помимо продемонстрировать товары услуги какое-то мнение отношения и так далее у него есть еще маленькая добавочка добивочка такой тег и этот тег заключается в том что мы это выставляем с целью рекламы Почему это слово может как существительное переводиться и витрина? То есть мы что-то как-то рекламируем, продвигаем для его развития, для его продажи, допустим, для, для его распространения там в широкие массы. The displays of the shop (витрины магазинов) he displayed his goods every other week (через неделю). Сейчас мы с вами рассмотрим словечки, которые у нас встречаются для того, чтобы выразить крик. Значит, смотрите, я подчеркнул э, волнистой черточкой. one. То слово, которое вы должны выделить из данного синонимического ряда, и особенно обратить на него внимание. Дело в том, то, дело в том что shout, э, правильный глагол, который имеет э, суффикс ди, он употребляется преимущественно в той ситуации, когда говорящий хочет быть просто-напросто тупо услышанным. He shouted very loudly. Он очень громко прокричал. Для чего? С какой целью? Which purpose? Какая была цель? Для того, чтобы его услышали. Мама, папа, дядя, в толпе, там народ, неважно кто. Просто, чтобы его услышали. Без эмоций, без каких-то позитивов, без негативов. Просто быть услышанным. Что же касается cry, то у него оттенок не сколько быть услышанным, сколько заплакать от горя, от тоски, от состояния какой-то безысходности. Закричать. Кстати, слово «край» переводится еще и «плакать», но в данный синонимический ряд оно не входит. Заметьте, оно не входит. Значит, «край». Что же касается «скрим», правильный глагол «иди» добавляется, то это еще более громкий крик. Еще более громкий крик. Of desperation. И от отчаяния в том числе. Ну и щрик тоже имеет иди суффикс в конце. Он обозначает вообще очень-очень громкий душераздирающий крик или вопль. Очень громкий душераздирающий крик или вопль. Здесь особенно заморачиваться не надо. Все именно так, как я сказал, и не иначе. Теперь мы рассмотрим с вами слова которые мы могли бы употребить, допустим, мечтая об отдыхе на самом большом, на самом чистом и на самом огромном море, Средиземном море. Самое большое, самое чистое и самое красивое. Как оно будет? Правильно. The Mediterranean Sea the Mediterranean Sea. Значит, что касается swim. Swim, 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 глагол неправильный. Мы его употребляем и к воодушевленным, то есть живым, и невоодушевленным объектам или субъектам, которые могут самостоятельно передвигаться. Которые могут самостоятельно передвигаться. Допустим, какой-то аппаратом с моторчиком, зверь какой-то, допустим, ну, допустим, та же самая акула, шарк или человек. Что же касается дрифт, правильный глагол, имеет суффикс иди, то он относится для выражения того, что мы можем передвигаться не только по водной поверхности, но и по воздуху, отнесенные или уносимые ветром или какими-то потоками, струи воздуха там или воды, и по воздуху, и по водной глади. Дрифт. Также оно обозначает еще в такой романтико-лирической ипостаси слова как странствовать, путешествовать, Дрифте. странник там, путешественник. Заметьте, я особо хочу взять колечко в кружочек. Слово float, тоже правильный глагол, имеет суффикс иди, он относится исключительно к неводушевленным, неживым субъектам. Допустим, допустим a wood, какое-то там бревно, a log, a wood, корабль и так далее. То есть, к живому человеку, к живому существу это слово ни в коем случае применять нельзя. Ну и самое последнее, тоже правильный глагол, это вообще запомнить очень-очень просто, поскольку оно относится ко всем судоходным судам и средствам, особенно к парусным. Мы часто и переводим сейла как моряк. The ship was sailing for the rocks. Судно двигалось по направлению к скалам, в основном под парусами, но может относиться и к другим плавательным средствам. Что я хочу сказать в заключение нашей маленькой небольшой передачи, так это те слова, которые я сегодня употребил в качестве примеров, но возможно с которыми я... Будут у некоторых людей какие-то неясные моменты или путаница. Это выставка. Exhibition, exhibition, exposition. Против, versus. Так как правильно сказать выставка? Exhibition или exposition? И то, и другое верно. Но, заметьте, слово exhibition мы относим, направляем и употребляем исключительно в отношении as to the art objects. Исключительно для искусства, для выставок, которые связаны с живописью, с картинами. Что касается exposition, то тут вообще просто четко, ясно все можно понять, потому что раз, разграничение очень-очень такое радикальное и выразительное. Мы можем делать выставку exposition мотоциклов, bicycles, товаров народного потребления (national goods), domestic chemical goods химические товары, там, допустим, народного потребления, какие-то другие товары, телефоны, там, скутеры и, и так далее. Whatever you like it or not, listen, please, all this very well. It's true, and I try doing all my possible And depend from me. That you should know it's better. It's from my sincere heart. Believe. Bye. pneumonia